Мама, знаешь, что это было? Знаешь, что это было? Это, мама, была капуста. Подснежники. Это капуста была. Это? Нет, это такие цветы. Друзья, мы проснулись. Тима положила спать, он погулял. Ну, он только засыпает сейчас. А Тихон тут разбирает погремушки, да, Тихон? Я так уже разобрал все мое. Все разобрал? Да. Что тебе надо, забрал, да? Все. Мама, точно как и это. Вот умыла голову, хочу сейчас смонтировать вам видео. И заодно попью чая с финиками. Так, загружаю видео. Сейчас буду монтировать. Пока Тихон тут. Арсений еще спит наш. А Тихон. Это вот мне гости. Это грызулька такая, да. Зубопрорезыватель для зубиков. Вот тут гости. Угу. Тут нажимать. Да. Тут так я Да. тоже нажимать. А вот это просто гости. Угу. В садик сегодня не пошел, не захотел, да? Ну, он как когда ходит, когда не ходит. Иногда не ходит. Делаем выходной. Мама, я просто, мама, пойду. Я только, мама, могу. Я только, мама, пойду в школу и все. Нет, в садик тоже надо ходить. А я только в школу. Друзья, у нас сегодня на обед супчик с гречки. Гречневый суп Женя попросил. Отварная картошечка. Картошечки пожарила луком со шкварочками. Но это не все любят. Яна, ты будешь кушать шкварки с жареным луком? Нет. Нет, ну я говорю, только Вася, больше никто не будет. И также салатик со свежих огурчиков, свежих помидор и свежего лука. Да? Кто делал салатик? Папа. Папа. Да. Папа, хватит. Папа, соли много не надо? Хватит. Вась, ну соли много не кидай. Дальше принеси. Кого? Приправу дай. Вот, дай твою приправу, Сережа, скажи. Перчика немножко, да? Да. Нет. Ух ты, смотрите. Гуси летят. Весна, весна. Мама. Тихо, я снимаю гусей. Все, не видно, улетели. Гуси, га-га-га. Гуси, га-га-га. Друзья, приехали проходить техосмотр. Мы утречком вышли. На техосмотр хотели ехать. Смотрим, у нас там потек какой-то под машиной. Мы так подумали, что это масло подтекает. Мы же не понимаем в этом ничего. Вот заехали в ремонтную мастерскую. Там нам что-то поджали. Вроде как, что это не масло, что другое там. Ну, поджали хомуты. Так что мы... О, очередь, конечно, есть. Очередь есть. Надо остановиться на очередь. О. Так, попросила знакомую, она сидит мне с малышами. Мы сегодня вообще с собой никого не брали. Вот, и, ну, дай бог, надеюсь, мы его пройдем. Вот, сегодня. Поменяли, ездили в Кобрень, номера нам дали уже. У нас были транзитные, нормальные номера дали. После того, как мы номера поменяли и переоформили машину на себя, нужно в течение 10 дней пройти техосмотр. Так, мы тут в очереди еще стоим. Было 5 машин перед нами, сейчас уже 3. 4-я заехала туда. Стоим в очереди. Камеру забыла, так что снимаю на телефон. Хоть что-нибудь снять, а то я что-то в последнее время вообще ничего не снимаю. То некогда, то неохота, то не знаю что. Ну, так и получается. Собачка, Васин друг. С его работы. Такая красивая собака. Так, мы прошли, короче, проверку.
У нас тут небольшие есть, конечно, неполадки. У нас истек срок, короче, освидетельствования баллонов на газ. И еще нужно... ну, мы знали, когда покупали, что там надо что-то менять. Ну, Вася там точно знал, я в этом не шарю никак. Вот. Неисправность, нарушение герметичности системы выпуска отработавших газа. Вот это. Надо будет ехать на Брест и ремонтировать. Ой, кто там маленький такой проснулся? Сестричкой ты? Кимчик, ты сестричкой? Да? Кто там такой маленький? Козюлька у нас там носики засохшая. Слышно, что это сопит, да? Носиком сопит. Пупсик. Робот-пылесос, круто. Себе такой хочу. Стукнется и обратно, да? Да. Эй, прикольно так. Я за ним вначале ходила, смотрела, как он работает, мне так было интересно. Да? Круто. Уголочки все проходятся, он так все, дивись, ничего себе. Классно. Я когда-то, знаешь, грязно тут на ковре, ну, вроде бы времени не хватает. Вот, боже, и ходы, знаешь, за дня в день думаешь, коли ж я сколько пылесошу. Ну, коли То у меня тоже так. Если сильно зашмотаешься, знаешь. порядочкой, туда. Ну, все. Нигде ничего не оставляет этого грязного Я стараюсь места. просто лишние стулья примерно там поднимать, Чтобы он доезжал. Да. Прикольно. Хайно, со временем купится. Как дети маленькие, это, конечно, это вообще супер. Самуилка, иди помой бидон, пожалуйста. Вельми хорошо. Ты знаешь, что такое, нема вічно коли. Мы решили с Анечкой положить Акима колыбельку покатать. А то сразу, когда с роддома приехала, положила, но ему там как бы не очень еще удобно было. Ну, сейчас подрос уже, можно ложить колыбельку. И ему понравилось. Включили музыку. И катается мальчик. Все, немножко покатался и заснул. А то у нас Сеня часто так бывает, что кричит или плачет, а так под музыку не так слышно. Плаксы.